Закриті і відкриті яскраві та пастельні з величезними яскравими принтами та класичні чорні, яких тільки купальників не побачиш на пляжах цього літа. І у нас в гостях стиліст Катерина Орєхова, яка розповість, як правильно підбирати купальники, які з них у тренді. І взагалі, е скільки купальників має бути у кожної жінки? От, до речі, Катю, скільки має скільки маєте купальників ви? Доброго дня. Доброго рані. Е, я достатньо така мінімалістка, тому в мене майже майже два. Майже два. А от у нашої героїні у неї просто величезний гардероб. Вона, вона, дуже, вона в пошуках свого ідеального купальнику. Давайте подивимося, скільки їх у неї і чи знайшла вона той самий ідеальний купальник, а потім продовжимо розмову. 20-річна киянка Марина вже 5 років шукає купальник своєї мрії. Я завжди була мрія купити під. Идеальный купальник. Мне никогда этого не получится. Никогда. У гардеробе девчины близко десятка пляжных нарядов. Та жоден не идеальный. Просто в этом купальнике у меня хорошо сидит грудь. Я не люблю, еще раз потому что я не люблю треугольный купальник, но что мне делать, чтобы загорело здесь? Правильно, правильно. Это самый-самый повседневный мой купальник. Мне его подарил мальчик на 8 марта. Ухід на пляж для Марини ледь не перетворюється на модний показ. Із собою дівчина приносить не менше п'яти пар купальників. В цьому я буду плавати, в цьому загорати, там я не захочеться пірядеться в сухий. Майстер манікюру. Вероніка ідеальним купальником вважає його відсутність, адже естетично засмагле тіло виглядає без білих плям і смужок. Тому Муж не красиво, і з відкритий спіною. Сразу же представляють не очень прекрасний вид. Американка Ілона взагалі не бачить у цьому проблеми і радить зрівняти загар у солярії. А ще розповідає сніданку про пляжну моду за кордоном. За граніця більше люди ну носять такі більш скриті купальники. не дуже люблю на пляжа бути ну почти роздіти, тим паче, що зараз у моді саме закриті купальники. Стиль дизайнери запозичили у 60-х. Та v абразний виріс, ета трусики, вот такі вот завишеної талії, які скроють скрою ціні і почерну достоинство любої дівушки. Яскраві принти теж у тренді, тому сміливо купити купальники із величезними ананасами, дрібними метеликами, різноманітними тропічними фруктами та пальмами. Кать, ну все же, вот какие купальники в моде в этом сезоне? Э -э, так как в моде в целом 70-е, и это же сказывается на купальниках. В моде бахрома, в моде э, цельные купальники, в моде купальники со шнуровкой, с черными вставками. Очень э, в моде тропические принты. Что-то яркое для тех, кто любит. Вот... Э -э -э вот сейчас очень много вижу раздельных купальников, вот с разной, вот верх, например, одного цвета, а не с другого. Это сейчас в моде? Это актуально? Это актуально, и параллельно с этим, с тем, что это дизайнерски интересно, это очень оптически корректирует фигуру. Можем поэтому поэтому поговорить. Вот, подробнее. вот, кстати, по поводу коррекции фигуры. Вот, ну, когда красивая фигура, неважно какой, там купальник, всегда выглядишь прекрасно. Вот, например, девушки после родов, вот они, они зачастую стесняются выходить на пляж. Но вот, кстати, американка Алтриша Кук нашла выход из этой ситуации. Давайте посмотрим, что она придумала, а потом это обсудим. Жінка має бути сексуальною і привабливою навіть після пологів. 28-річна Алтрій Шакук із Америки теж не була задоволена своєю фігурою після народження сина і не могла знайти потрібний купальник. Тому дівчина пошила його сама, а фото виклала в інтернет і отримала безліч замовлень. Модельєр самоучка нічого особливого не вигадала. Вона просто шиє купальники із завищеною талією. Таким чином, будь-яка жінка може приховати тимчасові недоліки фігури. Пальник с высокой талией все виды фигуры спасает на самом деле высокая талия подходит тем, у кого песочнообразные часы или фигура груша, то есть выраженные бедра. Потому что все спортивные типажи, такие как прямоугольник, треугольник, ну, mm -hmm. есть э, своя градация. У девушки, у которых менее подчеркнута талия, лучше выбирать, выбирать э, плавки с низкой э, с, посадкой. С заниженной посадкой. Заниженной. А вот давайте как, вот отдельно хорошо остановимся на, э, на, на каждой каждом форме. Так. Ну, например, первое. Первое у нас яблоко. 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 Вот какие какой купальник подойдет по вот по этот. Яблоко фигуры? это как правило фигура с налитой грудью, животиком, поэтому нам э, максимально подходят э, цельные купальники. Мы можем выбирать, э, например, верх. Если это раздельный купальник, тогда верх и темного угу. оттенка, он будет визуально сужать немножко угу. верхнюю часть. И детали, конечно, нам нужны вертикальные, возможно, это вертикальная полоска, что-то, что будет что -то вытягивать. Полосочку. А вот песочные часы. Песочные часы, как правило, выразительные. Они имеют форму и вверху, и внизу. Поэтому здесь важно правильно чашечка поддержать грудь. И плавки должны быть достаточно высокие для того, чтобы округлость бедер показать во по всей красе. Дальше груша. Что с грушей делать? У груши тяжелый низ и немножко плотные ноги, поэтому нам нужны однотонный купальник. Здесь плавки нам выгоднее выбирать темных оттенков. И лифт, наоборот, мы можем украшать рюшами, чем-то более объемным, для того, чтобы сбалансировать Хорошо, с грушей понятно. А что говорить о квадрате? Что квадрату подходит? Руслан смеется уже за кадром. На самом деле эти фигуры они тоже имеют свои особенности. Всегда у всех да? да, у них хорош, хорошие э, стройные ноги, поэтому здесь нам нужен просто треугольнички вверху. Мы можем выбирать декоративные элементы на животе, мы можем добавлять э, объем, который создаст. Рисовать, рисовать фигуру, да, фигуру, линии, которые нарисуют и добавить объем внизу. И треугольником фигура. Что? Фигура треугольник – это широкие плечи, объемная угу. грудь. Здесь нам нужно выбирать правильный лифт, потому что для того, чтобы разбить широкую вот плечевую зону. Угу. И широкие шлейки хорошо нам подходят, нам подходят э, завязки на шее, трусики с широкими бантами которые дополняют, балансируют опять же верх и низ – это главная задача. Катя, дайте совет девушкам, которым нужно добавить объемы, есть такие ну, в верхней части, в нижней части, что, что какие уловки могут ну, быть? Ну, как правило, девушки борются за верхнюю часть. Понятно, есть сейчас много форматов пушапов, но есть, опять же, если вы хотите подчеркнуть грудь, ну просто следите за за моделью э, лифа, потому mm -hmm. что просто треугольнички, конечно же, мягкие формы купальников, они... А если какие-то рюшечки, бахрома, это добавляет, да? Это добавляет, это очень добавляет, хотя мужчины шутят, что вы от нас ничего не скроете. А вот, ну, я так понимаю, в нижней части тоже та же бахрома, да, юбочка? бахрома. да, есть пластиковые украшения, декоративные, девушки, кому нравится, могут это испробовать. Мы говорили про высокие платки, на которых иногда бывают 200 рисунки, рисунок спереди один, рисунок сзади другой, такое своеобразная мода пляжная. Ой, ну уже добавили, кому не хватает, а как скрыть? Э, скрыть? Скрыть объемы? Здесь важна оптическая иллюзия. Здесь мы играем с цветом. Э, темный цвет сжимает, светлый разжимает, э, скрывает еще ну вер вертикальные полоски мы с вами говорили. Mm -hmm. И очень, кстати, мы можем поговорить о тканях, потому что они э, да, имеют да, свою да, с каких тканей особенно как нужно правильно выбирать. Э, да, очень интересно есть э, разновидности тканей. На самом деле не только полиэстер, который является самым дешевым, самым простым материалом, uh -huh. он в принципе плохо пропускает воздух и плохо сохнет. Но э, хорошие ткани это все ткани с лайкрой, которые uh -huh. в наполнении не менее 20%. Поэтому э, лайкра хорошо держит форму и таким образом э, мы подтягиваем. Вам свою фигуру. Спасибо, все очень четко, конкретно, полезно. Показали на примерах, на фотографиях, на иллюстрациях. Так что, дорогие наши, вам остается только выбирать, выбрать правильный купальник и выглядеть королевой на пляже. Дякую вам, Гарно. Нагадаю, вам. что у нас в гостях была стилистка Катерина Орехова. А снеданок тревает, далее невеличка пауза. Будьте с нами.